Всем привет! С вами Веломода, и сегодня мы поговорим о том, в каких же перчатках стоит отдыхать зимою и кататься на велосипеде соответственно. Итак, у нас с вами есть сегодня выбор из перчаток Pearl Izumi и перчаток DexShell. Чем же они отличаются? Обе эти пары обладают высокими технологиями. У DexShell это полная непроницаемость водою и в то же время дышащая мембрана Porelli. У Pearl Izumi это очень легкая, ветронепроницаемая, утепленная поверхность специальным утеплителем 50 грамм, который весит на всю эту поверхность, и возможность управлять телефоном. Итак, немножко подробнее о каждой из них. DexShell. Трехслойные велоперчатки. Вот эта ткань, которую мы сейчас видим, она состоит из 3 слоев. Первый слой – это наружный слой, который очень хорошо будет служить вам и долго, потому что специальное износостойкое нанесено такое покрытие. Внутри это трикотаж, и между ними третьим слоем является специальная мембрана Porelli. Вот эта мембрана и обеспечивает то, что перчатки ни в каких условиях не намокнут и будут выпускать в то же время пот и влагу, образующуюся от ваших рук. Перчатки Pearl Izumi, они еще дополнительно и утеплены. И мембрана у них, конечно же, абсолютно другого плана. Это тонкая ткань, которая со специальными свойствами ветронепропускания и влагонепроницания. Итак, вам выбирать, какой же именно вид перчаток вы выберете, но однозначно обе они достойны вашего внимания.